Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Гурбангулы Бердымухамедов провел совещание благотворительного фонда в Аркадаге и отправился с рабочим визитом в Иран. Татнефть и КАМАЗ планируют запуск производства в Туркменистане и другие новости. Национальный лидер туркменского народа совершил рабочую поездку в город Аркадаг. В ходе визита Гурбангулы Бердымухамедов ознакомился с деятельностью благотворительного фонда и провел рабочее совещание. Вице-президент фонда Реджеп Базаров сообщил, что за отчетный период было прооперировано более 400 детей. Вилаятским детским реабилитационным центром было передано в дар гемодиализное оборудование «Диалог Плюс». Кроме того, фонд оказал гуманитарную помощь детям из разных стран, пострадавшим от стихийных бедствий, и вручил специальные подарки юным туркменистанцам по случаю знаменательных дат. Туркменистан представит Аркадаг на Всемирной выставке умных городов в Сеуле. Об этом в ходе совещания сообщил председатель Государственного комитета по строительству умного города Дерья Уразов. В экспозиционном павильоне будут представлены возможности города Аркадаг, основанные на компьютерных и смарт-технологиях. В рамках визита, который продлится с 1 по 7 сентября, запланированы встречи туркменской делегации с корейскими производителями медицинских средств и посещение профильных заводов. 1 сентября в Хатлонской области Республики Таджикистан откроется общеобразовательная средняя школа имени Махтумкули. Новая школа на 540 мест в Дайханском объединении Эргеш-Султанов района Дусти возведена туркменскими строителями. Национальный лидер туркменского народа отметил, что школу будут посещать дети местной туркменской диаспоры, и подчеркнул целесообразность вручения ученикам нового заведения персональных компьютеров за счет средств фонда. В ходе телефонного разговора между национальным лидером туркменского народа, председателем Халк-Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедовым и президентом Республики Узбекистан Шавкатом Мирзиёевым стороны обсудили текущее состояние и перспективы развития межгосударственного сотрудничества в торгово-экономической и топливно-энергетической сферах. Особое внимание было уделено полному использованию транзитного потенциала двух стран. Собеседники отметили, что дружественные отношения между Туркменистаном и Узбекистаном продолжают укрепляться, и партнерство между государствами вышло на качественно новый уровень. Гурбангулы Бердымухамедов передал узбекскому лидеру теплые слова приветствия от президента Сердара Бердымухамедова, на что Шавкат Мирзиёев ответил взаимными пожеланиями. Сегодня утром национальный лидер туркменского народа прибыл с рабочим визитом в Исламскую республику Иран. В международном аэропорту Мехрабад, украшенном флагами двух государств, высокопоставленного гостя встретили официальные лица. Визит направлен на укрепление межгосударственного диалога между Туркменистаном и Ираном. Ожидается, что в ходе переговоров на высшем уровне будут обсуждены вопросы двустороннего сотрудничества и определены новые направления взаимодействия между странами. Татнефть планирует запуск производства медицинского полипропилена в Туркменистане. В данное время этот вопрос изучается как перспективный, сообщает директор филиала татарстанской нефтяной компании Ильдар Бурганов. На сегодня от госконцерна «Туркменнефть» получена информация о возможностях существующих производств медицинского полипропилена в Туркменистане. Подготовлено соответствующее заключение. Были проанализированы представленные госконцерном образцы собственных марок полипропилена, заявил Бурганов на 9-м заседании совместной туркмено-татарстанской рабочей группы по торгово-экономическому, научно-техническому и культурному сотрудничеству. КАМАЗ обсуждает возможность открытия производства в Туркменистане вплоть до сборки шасси под местным брендом. Об этом сообщил директор по региону Туркменистана АО «Внешнеторговая компания КАМАЗ» Марат Гарифулин на заседании совместной туркмено-татарстанской рабочей группы. Министр финансов и экономики Туркменистана Сердар Джораев приветствовал данное предложение, отметив широкую представленность продукции КАМАЗа на туркменском рынке. Он также подчеркнул возможность создания совместного предприятия. Исследователи стали свидетелями уникального события в предгорьях горы Душак в центральном Капедаге. Фотоловушки, установленные у подножья горы, сначала зафиксировали барса, пришедшего на водопой, а затем группу джейранов у того же источника. Особый интерес представляет появление барса на фотоловушках, который считается редким видом. В Туркменистане популяция этих животных не превышает 60 особей, что делает страну вторым по значимости местом обитания барсов после Ирана. Специалисты отмечают, что на этой территории идентифицировано 9 отдельных особей. Эти животные не представляют угрозы для людей.
Согласно исследованию, существует два критических периода в детском развитии, когда ожирение особенно опасно – в 5 лет и в пубертатный период. Именно в эти периоды активного роста лишние килограммы могут спровоцировать развитие серьезных хронических заболеваний, таких как диабет второго типа, отмечают специалисты. Причиной этой тревожной тенденции является современный образ жизни, характеризующийся низкой физической активностью и высоким потреблением продуктов с высокой калорийностью и низкой питательной ценностью. Дети все больше времени проводят за гаджетами, а их рацион переполнен фастфудом и сладкими напитками. За первые 48 часов после выхода китайская компьютерная игра «Темный миф Укун» достигла впечатляющих показателей. Аналитики сообщают о более чем 8 миллионах проданных копий и выручке, превышающей $400 миллионов. Пиковое количество игроков онлайн составило почти 2,5 миллиона человек, что стало вторым высоким результатом за всю 21-летнюю историю платформы Steam. Сюжет игры основан на классическом китайском романе «Путешествие на Запад». Главным героем выступает Сунь Укун, легендарный царь обезьян, известный своими магическими способностями и озорным характером. Федерация футбола Туркменистана объявила о начале голосования за лучший гол тура. Голосование будет проводиться в социальных сетях Федерации, где болельщики смогут выбрать самый красивый гол из 7 номинантов. Футболист, набравший наибольшее количество голосов, будет удостоен награды. ФФТ планирует сделать такие голосования регулярными, проводя их после каждого тура высшей лиги и матчей Кубка страны. Это нововведение призвано повысить интерес болельщиков к национальному футболу и дать им возможность активно участвовать в оценке мастерства игроков. В городе Хазар состоялся самый масштабный шахматный турнир в истории Балканского вилаята Туркменистана. Организатором мероприятия выступила компания Dragon Oil при поддержке Шахматной федерации Туркменистана. В открытом турнире приняли участие 32 игрока, включая детей, женщин и любителей шахмат. Победителем соревнований стал кандидат в мастера спорта Шахрух Тураев из Дашогуза, набравший максимально возможные 7 очков. Вторые и третьи места заняли школьники Давуд Миредов из Ашхабада и Сердар Кабиханов из Мары, набравшие по 5,5 очка. Сборная Туркменистана по карате завершила выступление на 22-м чемпионате Азии среди кадетов и юниоров до 21 года в Маниле, завоевав 3 бронзовые медали в различных весовых категориях. Первую бронзу в копилку команды принес Аламурат Какалыев, выступивший в кумите среди кадетов весовой категории до 57 килограммов. Еще 2 бронзовые медали завоевали Махтумкуле Аннаев и Давуд Назмарадов в возрастной категории до 21 года. Аннаев отличился в весе до 55 килограммов, а Назмарадов в категории до 75 килограммов. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.